Если вы хотите стать настоящим путешественником, совсем не обязательно отправляться в далекие края. Буквально в 150 километрах от Самары вас ждут интересные маршруты и достопримечательности города Похвестнево. По словам старожилов, здесь можно найти клад Степана Разина, побывать на старинной железнодорожной станции, поклониться православным святыням. Наш город – одна из крайних точек Самарской губернии. Именно здесь, а точнее в поселке с космическим названием Венера, проходят границы часового пояса и области. Ну что, поехали? Добро пожаловать в город Похвестнево! У нашего города необычное название, и многие не могут сразу правильно его произнести. Как только не говорят Похвиснево, Похвестнево, но правильно надо говорить Похвестнево с ударением на первый слог. Название города происходит от фамилии русских дворян польского происхождения Похвестневых. Род Похвестневых оставил заметный след в истории России. Их фамилия связана с такими знатными людьми, как князья Голицыны, Волконские, Татищевы. В русской литературе также встречается фамилия Похвестневых. В историческом романе Николая Генца «Заколдованный рыцарь» рассказывается о судьбе Зинаиды Владимировны Похвестневой, дочери московского сенатора, ставшей жертвой дворцовых интриг во времена Павла I. В повести Юрия Тынянова-Кюхля упоминается Николай Николаевич Похвестнев, адъютант генерала Ермолова, который в 1821 году во время службы на Кавказе стрелялся на дуэли с Кюхельбекером. Дворяне Похвестневы владели землями в Тульской, Рязанской, Орловской, Симбирской, Уфимской и Самарской губерниях. При дальнейшем исследовании выяснилось, что корень слова «похвист» – «позвист» – это имя бога северного ветра. В славянской мифологии, молодой и неутомимый, он разгоняет облака, чтобы днем светило солнце, а ночью звезды. То, что Похвестнево называют городом северного ветра, с точки зрения метеорологии совершенно оправдано. Дует он здесь круглый год, летом добавляя свежести, а зимой – бодрость. Мы с вами находимся на вокзале города Похвестнево. Именно в этом месте и начинается история нашего города. 8 сентября 1888 года на карте Российской империи появилась железнодорожная станция с необычным названием Похвестнево. В 1905 году было построено здание вокзала, пассажирская платформа, 5 жилых домов, водоемное здание. Сама станция и все станционные постройки являются памятниками архитектуры начала 20 века. Мы с вами находимся на Привокзальной площади, где находится скульптура воина-победителя. Именно отсюда в июне 1941 года отправлялись первые эшелоны на фронт. Сюда прибывали поезда с эвакуированными предприятиями и ранеными солдатами. Памятник был установлен в 1956 году. Это самый первый памятник, посвященный Великой Отечественной войне в городе. Правее скульптуры располагается здание темно-красного цвета. Долгие годы в нем были детские ясли и железнодорожный детсад. Но оно еще интересно тем, что в этом здании в 1919 году была создана первая партийная ячейка на станции Похвестнево. Железнодорожная станция делит город на две части – северную и южную, хотя так было не всегда. В начале 20 века город располагался на южной стороне, а к середине 20 века активно началась застройка северной части. Мы находимся у памятника нефтяникам и газовикам. Этот монумент посвящен первопроходцам отрасли. В годы Великой Отечественной войны в Похвестневском районе началась разработка месторождений нефти и газа. Именно это время можно считать началом промышленного развития города. В середине 40-х годов в связи с интенсивной добычей нефти Похвестнево стали называть вторым Баку.
Здесь же в 1943 году устанавливается рекорд Советского Союза по строительству в самые короткие сроки газопровода Бугуруслан-Куйбышев, который транспортировал природный газ, добываемый на местных месторождениях. Для быстрейшего освоения и разработки нефтяных месторождений в Похвеснево в середине декабря 1942 года прибыли нефтяники из Баку, Грозного, Краснодара и Майкопа. В память об этих событиях у нас есть улица Бакинская. Между прочим, столица Азербайджана, город Баку, переводится тоже как город ветра. Вот такие мифологические сходства. Памятник нефтяникам находится на улице Андрея Васильева. И это не случайно. Улица названа в честь героя социалистического труда Андрея Васильева, бригада которого вела разработку месторождения нефти в Похвесневском районе. За свой доблестный труд Андрей Ефимович был награжден 2 орденами Ленина и звездой Героя социалистического труда. Эта улица пешеходная, на ней располагаются многие административные здания, а жители называют ее между собой «Милый наш Бродвей». Каждая деталь на гербе нашего города имеет определенное значение. Сине-голубое поле показывает принадлежность нашего города Самарской области. Зеленое поле ассоциируется с молодостью города, который полон сил и энергии. Серебряное и черное острие символизируют нефтяную и железнодорожную промышленность, благодаря которым и стало возможным возникновение и становление нашего города. Золотой круг с расходящимися лучами указывает на богатство нашего края. В августе 1947 года указом Президиума Верховного Совета РСФСР поселок Похвеснево был преобразован в город районного подчинения. Ну, конечно, если город, как же без центральной площади? Мы сейчас находимся как раз-таки на этой центральной площади. Это любимое место горожан. Здесь проходят все городские и районные мероприятия. Большую работу ведут работники Дворца культуры и Дома детского творчества. В последние годы город Похвеснево стал местом проведения областных, региональных и российских фестивалей. На полях сражений осталось около 600 коренных похвесневцев. Их память и сегодня чтят на родине. Мы находимся на мемориальном комплексе «Монумент вечной славы» с вечным огнем на центральной площади. Построен был в 1977 году на средства предприятий города. Он включает в себя памятную стелу, скульптурную композицию с барельефом и словами военных маршей «Во славу живых». Рядом находится 12 пилонов с фамилиями погибших граждан. Похвеснево является одним из признанных культурных центров региона. В городе есть детская школа искусств, краеведческий музей, действует центр детского творчества «Пируэт», цирковой коллектив которого достойно представляет город на областных, российских и международных фестивалях. Большой известностью пользуются творческие коллективы. В их числе народный музыкально-драматический театр «Студия САД», неоднократно являющийся лауреатом областных, всероссийских и международных фестивалей. В нашем городе проходит открытый международный фестиваль любительских театров малых и средних городов России «Ваш выход». Среди его участников театральные коллективы из Тольятти, Соснового Бора, Клайпеды, Переславля-Залесского, Новокуйбышевска, Ангарска, Краснознаменска, Ельца, Польши и Голландии. «Ваш выход» открыл двери другим фестивалям. А теперь в Похвеснево проходит всероссийский детский конкурс балетного искусства «Мечта моя балет» и
открытый фестиваль детских цирковых коллективов малых и средних городов России «Цирк в коротких штанишках». Наш город активно благоустраивается. Появляются новые скверы, парки, зоны отдыха, детские и спортивные площадки. Для горожан созданы хорошие условия для занятий физической культурой и спортом. В их распоряжении спортивный комплекс, стадион, боксерский клуб «Апперкот». А вот ко дню города жителям был подарен физкультурно-оздоровительный комплекс «Салют» с бассейном. Строится Ледовый дворец. В нашем городе находится храм Тобынской Божьей Матери. В апреле 1988 года было совершено освящение и закладка храма в честь чудотворной иконы Божьей Матери Тобынской. Авторы проекта – архитекторы Пшенин и Астахов. Храм строился на средства прихода, добровольные народные пожертвования, при помощи нефтяников, газовиков и при поддержке Похвистневской епархии. Волнующее открытие для туристов – это гора Копейка, которая находится в окрестностях Похвистнева. Она обдувается душистыми ветрами оренбургских степей, до которых отсюда меньше 5 километров. Создается такое впечатление, что здесь есть места, где не ступала нога человека. Впрочем, несколько веков назад так оно и было. Существует легенда, что в одной из пещер горы Копейка спрятан арсенал Степана Разина, хотя похвистневцы относятся к этому факту скептически. Гора Копейка представляет уникальный памятник природы. Это одна из самых красивейших вершин на трассе Камышло-Похвистнево. Высота этой точки 231 метр над уровнем моря. Гора имеет заметную издалека круглую форму, поэтому ее называют Копейка. Город Похвистнево находится в среднем течении реки Большой Кинель. Ее берега всегда привлекали жителей нашего города. Кто в детстве не плескался в ее прозрачных водах, не удил рыбу, не ловил раков? Вот как о реке сказал самарский поэт Николай Смоляков. «Кинель, река моя родная, Кинель, ты речка небольшая, течешь не в дальние края, но ты мне близкая, родная, река красавица моя. И я гляжу и наглядеться никак тобою не могу, ведь озорное мое детство прошло на этом берегу». Похвистнево – город железнодорожников, нефтяников, газовиков, строителей, автотранспортников, лесозаготовителей, металлообработчиков, а также работников образовательной, социально-бытовой и культурных сфер. Начавшись в конце позапрошлого века маленьким пристанционным поселком, он стал современным городом. Мы любим свой город, гордимся им, бережем его, потому что сами построили его для себя, для своих детей и внуков. О нем сложено немало песен, стихов. В светлых просторах на древней Заволжской земле вырос мой город цветущий, как сад по весне. Так пусть наш город живет и хорошеет, а мы сделаем все, чтобы потомки вспомнили нас добрым словом. Есть города величественней, краше, прославленные в мире города, но мы-то любим Похвистнево наше, наш скромный город мира и труда.